Всем привет! Будем лечить такой звук, непонятный скрип в районе стоек на Renault Logan. Звук вот такой. Это мы сейчас вращаем рулем туда-сюда, крутим рулем, вот такой звук издается. При езде по неровностям тоже такой же звук проявляется. Вот, то есть при вращении руля и при прямолинейном движении слышно вот такой вот непонятный звук. То есть скрип какой-то. Скрип резиновый или металлический. Непонятно. Будем сейчас устранять. Потом скажу, как это все вылечилось.